Ребята, снова всем здравствуйте! Сегодня у нас лансер 4.92, 1.6. Хорошо брякает. Муфта или поршня, сейчас посмотрим, что-то брякает. Стук бряк, ну расход небольшой, но он есть, как я понимаю. 211 тысяч пробег, вариатор. По годам не скажу, на стеклах не вижу этого. Ну, то есть десятка лансер, по-моему, это до резки или по фарам. Давайте будем разбирать, давайте будем дефектовать, что у нас в каком состоянии находится. ГРМ, понятно, не вытягивается, это вечное звено в данном двигателе, проблем с ним никогда не бывает. Проблема с муфтой, это бывает. Поршня побрякивают, все-таки мне кажется, это поршня побрякивают. Колено в каком состоянии, насос главное, насос каких денег стоит на данный двигатель, мама не горюй, дай бог, чтобы он был нормальный. Ну, в принципе, все сказал, давайте будем работать. Так, ребят, разбираем автомобиль. Навесное все поснимали. Ремни под замену идут. Один ремень под замену идет. Длинный нагур, нормальный ремень. Далее один болт не вывернулся, то есть сразу же отлетел. Высверливать будем. Далее передняя крышка, поддон снимались. Герметиком все промазано капитально. Мама, не горюй, как говорится. Надо разобрать насос, посмотреть, в каком состоянии теперь после этих манипуляций с ним. Что там, как дела. Естественно, цепь не вытянута, натяжитель практически вообще не вышел. Еще раз говорю, это вечный узел двигателя. Вот это вот только не вечный узел в данном аппарате. Так, ну что, так пока вроде бы без сюрпризов, кроме болта. Разбираем дальше. Ребят, ну что, сняли ГБЦ. Хона нет. Вот они, задиры по второму, по третьему. Больше всего все это дело происходит. Ну, муфта болтается сильно. Впускная, конечно же. Она под замену пойдет у нас. Люфты очень большие. Она должна болтаться, но не там в пределах сантиметра туда-сюда ходит. Естественно, это все дело разбито уже. Смысла даже смотреть нет. Так, а сейчас достаем блок, разбираем, смотрим на коленные вкладыши. Продолжаем работу. Разобрали полностью мотор. Так, ну, по цилиндрам все понятно. Клиентам было принято решение данный двигатель гильзовать под стандарт. Поэтому будем гильзовать в данном случае. Ну, естественно, фреза будет делаться. Хорошая выработка. В третьем, да и в первом тоже большая ступень. Так, ну-ка, видно, не видно на камеру. Так вот, наверное, вот ее видно. Отмыли маленечко его. Все это дело колено, слава богу, в размере. Но вот вкладыши не очень хорошо, поэтому они будут меняться. Сами поршня, четвертый поршень. Это у нас первый поршень. Намыто все это дело маслом. Значит, он все-таки расходовал маслица. Здесь тоже намыто. Кольца чистые, но намыто. Это второй у нас. Тефлона вообще нет. Все это дело уже сносилось. Третий. Краешки видно, что здесь был тефлон. Ну, все уже, как говорится, под корень сносилось. Сейчас будем составлять список работ, запчастей, рассухарим головку, посмотрим на нее, что да как у нас в каком состоянии, и уже будем принимать решение, что делать, что менять. Составлять список запчастей, работ и согласовывать все это дело с клиентом. Как-то так. Ребят, снова всем здравствуйте. Пришло время собирать у нас лансер. Загильзован, свежий, красивый хон. Сделана фреза, 9 соток снято, довольно-таки много для блока. Выстрелили болт вот этот вот, который был обломанный. Поршня Автовелд, в районе 4 соток зазор. Кольца оригинальные. Это, конечно, гениальные бизнесмены. Продают комплект колец на один цилиндр. Цена, конечно же, выходит космическая. На 4, ну как есть, так и есть. То же самое вкладыши. По такой же схеме они продают. В общем-то, сейчас будем зажимать, проверять шатуны. Колено моем очистителями. Собираем все это дело на место. Укладываем. По кольцам также проверяем замка, чтобы зазор был 15-20 соток. Обязательно. Ну и в принципе все. Приступаем к сборке. Ребят, ну что, мотор у нас собранный. Блок вращается все рукой. По зазорам все в норме. Тютелька в тютельку. Кольца подравнивать не пришлось. Все нормально. Сейчас снимаем гуся. Ставим задний коренной. Здесь у нас более задняя крышка идет. И монтируем все это дело на автомобиль. Поддон ставится на автомобиле, потому что маслоприемник сделан на передней крышке. Приступаем к монтажу. Ребят, ну что, блок установили, здесь маленечко продули, промыли, трубку поставили сразу с этим сломанным болтом, которая была обезжирена, отверстия ГБЦ болты продуты, готово к приему ГБЦ. ГБЦ сама по себе у нас полностью делалась, шарашилась, фаски снимались, седла менялись.
подгорели довольно-таки хорошо, ребята. И 2 клапана впускных пришлось заменить. Сильно большая выработка по штоку. Вот так видно хорошо. Ну, то есть люфт уже был, поэтому до свидания. Естественно, оригинальные. Сделали фрезу, кривоватая была. Обезжирена. Колечко новое, прокладка новая, болты мобиловской смазкой. Сама прокладка, естественно, оригинальная. Брызгаем клеем, вот эти вот места промазываем герметиком. И приступаем к монтажу ГБЦ протяжки. Ее пока протягиваем, правую сторону собираем. Работаем. Ребят, ну что, ГБЦ протянули, пробежались еще раз по зазорам. Все в норме. Выпуск маленечко побольше сделали. Установили новую муфту. Очень большой люфт был на старой муфте. Больше сантиметра туда-сюда. Это не норма, такого быть не должно. Он должен быть небольшой, но больше сантиметров, конечно же, беда. Поставили новую муфту к цепи, к этой вопросов нет. Она может и 1,2 миллиона, мне кажется, отходить. Она не тянется вообще на данных двигателях. На нее нагрузки практически никакой нет, поэтому и она и ходит, и ходит. Сейчас собираем масляный насос, ставим его. Клапанную крышку хотели тоже менять, но крайний раз ее меняли весной. Я смотрел, она стоила 12 тысяч, оригинальная крышка. Сейчас их практически нет, и там цена у них что-то в районе 30 тысяч. Ну, оставляем старую. Колечки эти отдельно не меняются, мажем герметиком, также ставим как было. Вот такие вот дела по клапанной крышке. В принципе, все, продолжаем сборку. Ребят, ну что, автомобиль у нас полностью собранный, готов к первому запуску. Масло, антифриз залили, антифриза больше уровня. Дроссель помыли, был сильно, очень сильно грязный. И все это дело промыли. Кстати, прокладка на впускном коллекторе вообще рассыпалась, кусков не хватало. То есть как машина работала, я не знаю, по смеси. Подсос воздуха был там явно. Так, ну что. Обкатка 3000, не более 3000. Через 500 километров замена масла масляного фильтра. Потом раз 7000 его менять. Бензин хороший. Ну, на газу, конечно, лучше, наверное, пока не эксплуатировать. Во время прикатки, а потом уже газ включать. По цене у нас вышло со всеми работами, головками и так далее, с гильзовками в районе 170 тысяч. Если мне память не изменяет, где-то плюс-минус эти цифры. У данного аппарата муфта очень дорогая. Ну, как есть, так и есть. В принципе, все. Меньше слов, больше дела. Давайте будем пробовать запускать аппарат. Аппарат. Так, ключ у нас должен быть в замке. Изменяет? Да, в замке. Давление есть, аккумулятор есть, климат off. Ну, с Богом. Работает ровненько, работает тихо. Самое главное. В принципе, сейчас стука никакого нет вообще. Тишина полнейшая. 211 по одометру, вариатор, передний привод. Греем до рабочей температуры, прогазовываем все это дело и потом уже смотрим, чтобы нигде ничего не капало, не бежало, и машину можно будет выдавать. Давайте послушаем снаружи. Ну, блин, красота, конечно, когда она работает с новой муфтой и с поршнями. Это болячка этих моторов, это муфта, болячка, брякает постоянно. У кого-то прямо сильно, у кого-то меньше. Ну что, Mitsubishi сегодня у нас готов. Выдаем. До новых встреч, до свидания.